Как хорошо, что айтишников расстреляли. Они все ушибленные. Вдруг элитой стали силовики. Там шире, на самом деле, круг этих идиотов. Это опять-таки вульгарное упрощение. Это совершенно неинтересно. Элита сейчас – это все те, кто ощущают свою ответственность за происходящее. Сергей, вот давай я сейчас закончу мысль. Хорошо? Кажется, что у человека большое количество травм детских и юношеских. Вдруг мы увидели каких-то набор полковников, перемешанных с людьми тоже талантливыми и какими-то нам привычными. Да. А вы заметили, что мы не назвали ни одной женщины? Твой вопрос в чем? Видно, что оба пережили ад. И причем и один, и второй. Причем один его создавал вроде, но он тоже пережил свой ад. Нет, слушайте, мне кажется, мы начинаем путать, элиту и богему. Это настолько разные вещи, Нет, что нет, это... ничего мы не путаем. Тут... Именно что путаем. Атаман стал слаб. Мотё пропало, понимаешь? Да. Мне кажется, что сейчас мы успешно дискутируем вот на уровне вот этой кастрюльки с закрытой крышкой. Вот я буду сидеть и называть, кто креативный, кто нет. Ну давайте. А нет, мы-то не назовем. Это ты у кого спрашиваешь? Его раздражает народ уже больше. Ну да. Встретил, извините за выражение, в мужском туалете Михаила Владимировича Мясниковича. Сергей вот вспоминал про свою боевую юность, я тоже вспомнил про свою. Когда ты не боишься неопределенного будущего, Да, ты хватаешься за прошлое практики. Да. Силовики не занимались культурой, а деятели культуры не занимались политическими вопросами. Защита от дурака важна, потому что он сам свой же главный враг. Это очень упрощенное и, конечно, карикатурное понимание белорусскости. Механизм доноса является механизмом обратной связи. Такое впечатление, что, прости, что ты слушаешь радио «Свобода» 24 часа в сутки. Однажды Михаил Барышников рассказал мне такую историю. Они сидели с Иосифом Бродским в его доме в Нью-Йорке, и раздался телефонный звонок. Иосиф подошел к телефону, поднял трубку и начал разговаривать. Это звучало вот так. Да, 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 ну, нет. И положил трубку. Когда он вернулся за стол, Миша спросил у него, а что, с кем ты разговаривал? Он говорит, это мэр Санкт-Петербурга Собчак. Да? А что за разговор? Он говорит, ну, он звал меня в Санкт-Петербург посетить город, посмотреть. Был бы очень хороший прием. Он говорит, а почему ты сказал нет? Он говорит, потому что в конце разговора он сказал, Иосиф, все элиты соберутся. Это речь шла о тех самых элитах, которые до этого Иосифа Бродского гнобили у него на родине. Вот, собственно, об элитах мы сегодня и поговорим с моими гостями. Да, такая тема. Белорусские элиты. И сначала мне казалось, что она скучновата, но оказалось в итоге, что она, по-моему, очень даже веселая. Сегодня мы готовим суп. И не просто суп, а рыбную солянку. Рыбную солянку, достаточно сложную, как вы видите, по количеству компонентов. Вот главный герой этой солянки. Не только она, не только форель, от которой осталась голова. Я уже сварил бульон. Бульон здесь. Он варится из обрези семги, форели, чего угодно. То есть вот все скелет рыбы, голова, кости, все идет в этот бульон. И этот бульон становится очень-очень-очень плотным и очень вкусным. Голову я уже оставлю для наших котов редакционных. И мы начнем. Для начала включаем сковородку для того, чтобы произвести зажарку. Растительное масло, не берите оливковое, оно к этому блюду не имеет никакого отношения. Я вам могу просто перечислить, что у меня здесь есть. Это лук, это морковь. Лук мелко порезан, морковь натерта на крупную терку, томатная паста, форель и семга. Здесь семга копченая, соленые огурцы, каперсы, черные оливки. Это рассол от огурцов, это рассол от оливок. Лимон, петрушка для подачи. Итак, приступим. Для начала лук. Здесь два вида лука. Здесь обычный репчатый лук и лук-шалот. У меня ощущение, что 90% наших блюд, которые мы готовим, мы начинаем с обжарки лука, потому что как-то у нас с десертами
Мы меньше заинтересованы в десертах по простой причине. Десерты готовятся либо долго, либо слишком точно, и десерты все-таки слишком хорошо влияют на нашу талию, в том смысле, что она растет. Поэтому я так меньше увлечен десертами, больше увлечен вот такими сложнокомпонентными блюдами, которые, к слову сказать, любят и мои гости. Произошло слово «элита», ну, если говорить о французском происхождении, это «элите», собственно говоря, это «лучшее», но произошло это слово от латинского «элиго». «Элиго». Это значит «выбирать». То есть мы как бы, если соединить два этих смысла, получается, что мы отбираем лучшее. На самом деле, если говорить об элите, то почему мне показалось, что это очень интересная тема? Потому что есть несколько видов элит. Да? Первый вид – это люди, которые становятся элитой по должности. Собственно говоря, вот белорусский вариант – это он и есть. Да? То есть когда элита – это люди, которые занимают те или иные должности в правительстве или в аппарате Лукашенко. Вот это элита, которая решает вопросы. Поэтому она избранная. Но само по себе оно противоречит природе этого слова, потому что она не отборная, она не лучшая. Она не выбранная, это просто набор людей, которые получили либо свою синекуру, либо по сути, просто реальную власть. Второй вид элиты – это элита, которая признается таковой по факту своих умений, знаний, талантов и так далее. Если мы говорим об этой элите, то, собственно говоря, для меня и, наверное, для любого здравомыслящего человека это и есть элита общества. Потому что это люди, каждый в сфере своей добился каких-то успехов инновационных или трудовых, или это просто лучшие люди в своих профессиях. Я наблюдал, так уж получилось, что я наблюдал, как это происходит в Великобритании, как там формируется элита. Есть политическая элита, да, которая тоже в основном это избранная элита, ее тоже выбирают, или выбирают ту или иную партию, которая назначает тех или иных членов правительства. И это, очевидно, вот этот первый вид элит. И второй, это совсем другой принцип отбора. Это когда выбираются люди лучшие в своих сферах. И механизм, который был придуман в начале прошлого века, это как бы награждение или присовокупление людей к ордену Британской империи. Это и есть вот такая как бы элита, которую формируют как целую сеть по всей стране. И территориально, и профессионально, и так далее. И там могут оказаться люди совершенно разных профессий. Например, когда я получал такую награду, то передо мной получала девочка за вклад в разведение свиноводства. До этого прямо перед нами получала женщина, которая занимается реабилитацией детей из семей алкоголиков. То есть, в принципе, это механизм, да, то есть механизм, через который выбирают. И разговор идет о том, чтобы определить человека, который это не для него делается, это делается для других. Когда говорят, вот он что-то делает хорошо, вы будете делать так же хорошо, вы будете точно так же, на вас будут ориентироваться. Так, мы обжарили лук не скажу до золотого, но такого почти золотого цвета. Чуть-чуть добавим еще масла. Сейчас добавляем туда морковь. Собственно, суть солянки в том, чтобы создать вот эту зажарку, которая и даст в совокупности с бульоном такой насыщенный вкус. Когда наш театр, уже находясь в изгнании, как бы приезжал на гастроли в Лондон,
Я у нас во дворе дома готовил солянку на весь коллектив. Это была такая большая 30-литровая такая емкость. И почему я готовил солянку? Потому что мне казалось, что вот через такой общий суп, через такой большой общий суп мы можем ощутить себя дома. И когда актеры в следующий раз приезжали в Лондон, они задавали один и тот же вопрос: солянка будет или не будет? Потому что это напоминало им о доме. Добавляю сельдерей, но не весь, добавляю часть его. Остальное пойдет в бульон сразу. Когда человек ест суп, у меня ощущение, что это самое, из всех видов блюд, это самое напоминающее о доме. Потому что редко люди в ресторанах, в кафе заказывают суп, если они не французы. Но для нас это какое-то напоминание о наших мамах, бабушках. Сюда же добавляю соленые огурцы. И практически сразу же, то есть размешав, сразу же добавляю томатную пасту. Когда в Беларуси наступила вот эта радостный период диктатуры, мы все удивились, какие появились новые люди. Да? Буквально до этого, в 91-94 годах, стали появляться самые разные там, интересные люди, но тут вдруг мы увидели каких-то набор полковников, перемешанных с людьми тоже талантливыми и какими-то нам привычными. Но вскоре это все начало распадаться, и вдруг вот эта элита, которая была такой элитой по праву наследования, да, которых Лукашенко назначал, вдруг она начала вытеснять ту элиту, которую когда-то выбирал народ, да, выбирал для себя как некие смысловые ориентиры. И дальше произошла чудовищная вещь. Вот эта вот властная элита начала маргинализировать и всячески топить вот эту элиту, которая завоевывала свое право по праву таланта и трудолюбия. Первый из моих гостей, он хорошо знает вот этот момент перехода, потому что он работал тогда в этих структурах и наблюдал это все своими глазами. И у нас в гостях, даже не думаю, что есть смысл как-то расшифровывать это имя и фамилию, вы все его прекрасно знаете, это Сергей Чалый. Если тебя взять вот так, разложить по косточкам, то ты имел отношение к самым разным элитам. Причем, ну смотри, начало такой бурной карьеры, это, в общем-то, в аппарате власти, да. Потом уход от власти, переход в элиту журналистики. Сейчас в такую белорусскую элиту в общем, да, то есть потому что мне кажется, что она вот эта вытесненная элита превратилась в такое какое-то общее тело, да, где уже мы профессионально, по-моему, даже уже и не делимся. Что ты об этом всем думаешь? Мне вообще интересно твой глобальный взгляд на всю эту историю. Ну, я вообще хотел начать с того, чтобы договориться о терминах, потому что действительно есть два очень разных подхода. Политологи не заморачиваются, просто все то, что имеет отношение к власти, называют элитами, а вовсе и практически целиком исключают этот меритократический критерий, потому как, говорят они, очень сложно установить, кто кого лучше. Да, я понимаю, что тебе, при диктатуре, наверное... тебе ближе, как вот раз получил премию, то, соответственно, уже, значит, элита. Как не получил, значит, просто погулять. Не, мне кажется, что при демократии и при диктатуре это все-таки разная история. Да, так вот я как раз про это хотел сказать. Тут же, смотри, вопрос какой. Во-первых, мало того, что это должны быть люди во власти, это люди должны быть каким-то образом между собой объединенными. Да. Это должны быть между ними какие-то связи, где они обмениваются смыслами, ценностями. И сейчас просто ты, вот, что называется, начал об эту тему говорить именно тогда, когда один феномен закончился, а новый еще не начался. Да, согласен. И мы сейчас, и система вообще в целом переживает очень тяжелый период трансформации, который никто не знает, во что она превратится. А
А что происходит? Как это Ну, происходит? смотри, значит, ситуация есть какая. Я когда думал, чем описывать, значит, белорусские властные элиты, да, здесь есть такой очень, мне кажется, хорошо работает, вообще говоря, аналогии с феодализмом, с монархией. Вот есть дворянство, да, Да. которое раньше было служивым дворянством, то есть, грубо говоря, до тех пор, пока ты с конно-оружно, значит, с войсками приходишь по зову князя, ты дворянин. Ты дворянин, да? Да. Потом случился период превращения его в наследное дворянство. Это было при Петре в России, но как бы в других регионах в другое время. Вот. И, собственно говоря, многие говорят, что именно тогда политическая система, собственно, раскол оттуда идет. У нас, и вообще говоря, советские времена, те, кто Лукашенко попытался восстановить, он же полностью что знал, что и сделал, грубо говоря. Аппарат его, это администрация, это же, по сути, повторение ЦК, только у них... Надо сказать, он нас об этом предупреждал. Да, конечно, но там нет, понимаешь, там же есть один маленький нюанс. В Советском Союзе было две вертикали, партийная и советская. Советская, да. Здесь она одна, и поэтому этот механизм, он менее устойчив, на самом деле. Ну да, там менее устойчив, но там как бы была и, с одной стороны, это так делилось, а с другой стороны была и моменты симуляции, да? Ну, не совсем так, на самом деле, нет. Все же я считаю, что при всей повторяемости функций партийная вертикаль была важнее, на самом деле. То есть она она более влиятельна. Да, то есть да. вот это, собственно, элита и была. И по большому счету то, что сдерживало воедино Советский Союз. Потому что там работали и местные элиты, как ты понимаешь. Согласен. Вот. И в этом смысле номенклатура такой аналог очень удаленный, но вот этой вот служивой элиты, да, служивого дворянства. То есть, грубо говоря, до тех пор, пока ты во власти, до тех пор, пока ты в должности, у тебя есть там служебная машина, у тебя есть служебная дача, у тебя есть все эти льготы. Как только ты перестаешь, значит, им быть, ты моментально все это теряешь. Да? Как было там в этом самом, да, значит, дворянин — это тот, с кем я разговариваю, и пока я разговариваю. Вот. Хорошая фраза. И сейчас ситуация такова, что, мне кажется, происходит попытка совершить вот этот неизбежный период трансформации вот такого рода служивого дворянства, вот этой служивой номенклатуры в наследную. Прямо сейчас. Вот прямо сейчас, то есть если мы говорим даже о вот этом национальном сходе, абсолютно. Это оно и есть механизм. Да, абсолютно. Вся его идея заключается в том, что как устранить вот этот вот фактор выборности вообще из системы власти. Да. Абсолютно. И я понимаю, что он все больше и больше раздражает Лукашенко, этот фактор выборности, потому что это все равно какие-то точки бифуркации. На самом деле его раздражает народ уже больше, чем выборы. Да, тоже согласен. Мы видим прекрасно, как он... Значит, у него же Качанова есть специально назначенный человек... так сказать, посредник с народом. Вот когда ему нужно узнать, что происходит с народом... У меня ощущение, что, знаешь, Качанова это уже даже можно не конкретизировать. Это просто специально назначенный Секунду, нет. человек. У нее есть реально две абсолютно функции, которые она, независимо от того, какую должность она занимает, она эту функцию контролирует. Первое — это кадры. А вторая — это вот... Она реально связь, этим занимается? Да, конечно. И теми, Да. И причем она этим занималась по должности в администрации и продолжала делать. Если рассматривать это в рамках монархии, она кто? По логике такая фаворитка, только без всех этих коннотаций, которые тут же у нас в голове... Это фаворитка или это все-таки некая там Малюта Скуратов? То есть что это вообще? Вообще, слушай, Качан вообще отдельный феномен, на самом деле. Может быть, про нее стоит поговорить подлиннее, потому что это как раз, с моей точки зрения, свидетельство нет абсолютно полной деградации системы, которую Лукашенко выставил. Потому что все же, да, я слушал твою преамбулу, я не вполне с ней согласен. Да, говори, в чем не согласен. На самом деле Лукашенко же выстроил систему отбора. Вот вся эта идея вертикали власти, которую, в общем-то, он ведь изобрел, потом Россия переняла, да? Потом, да, и не только Россия, там уже, по-моему, фрагментарно. Хотя Россия, на самом деле, испортила эту идею, введя еще рынок должностей, моментально нарушив баланс. Да, проходимость информации. Вот. То бишь, некие критерии отбора все-таки существовали, да? То есть ты каким-то образом на каждом уровне ты смотришь, ага, вот человек проявил себя на районе, вот давайте ему там пустим на
область, потом, может быть, его отправим, значит, куда-нибудь на какое-нибудь отраслевое министерство. После этого он, наконец, дорастает. Да. Скажи мне, критерий – это личная преданность? Сейчас, Или не только? Нет, там, значит, не совсем так. То есть ты все же какими-то организационными навыками должен был... Обладать. Да. Недаром же, начиная с какого-то момента, вот это вот, как у них, как они называют, Академия управления при Лукашенке, значит, там же, если ты хочешь занимать должность хотя бы от начальника управления, ты обязательно должен был пройти свою... Абсолютно. Потому что тебя учили базовым навыкам. Я так понимаю, что это он какую-то... То, что он видел в своей жизни, то он... Абсолютно, да, конечно. Это, слушай, у него на самом деле... Что он в действительности собой представляет? Это он, на самом деле, феномен, рожденный обществом тогдашним, антикризисный феномен. То есть, когда ты не боишься неопределенного будущего, ты хватаешься за прошлое практики. Да. И плюс вот в этот переходный период он стал таким востребованным странным сегментом. Да. Давай я расскажу про еду, что я делаю, да? Я туда добавил 2 вида рассола. Не все это делают. Рассол от огурцов и рассол от оливок. Теперь лимонный сок. И дальше вот эта вот царь-рыба, она пойдет туда, и мы будем такую... Жалко, кстати, что у тебя лук уже был нарезан. Я забыл сказать, у меня есть... У меня он сначала в бульоне варился. Суперспособность. Да. У каждого супергероя есть Ты же знаешь, что ты суперспособность? первый супергерой сделай на этой кухне? Что они все уворачивались от этого. Так вот, я хочу сказать, что это действительно так, это реально не шутка. Я могу нарезать лук абсолютно без последствий для глаз. Да. Я не знаю, с чем это связано. Контактные линзы? Нет, я думаю, что это длинные красивые ресницы. Офигеть. Вот. Да, например, камперсы оливки, и мы возвращаемся к нашим элитам. Да, так вот, Качанова в этом смысле это совершенно удивительный пример человека, вообще не обладающего никакими навыками. Ну, просто вообще. Она как-то, даже и появление ее, помнишь, какое-то такое странное, вдруг это тетка появляется. А вот это тот самый случай, когда личная, даже не преданность, а любовь и влюбленность, я не зря сказал фаворитка, но без всех этих коннотаций, да, оно сработало. То есть она одна из двух. Подожди, но она же не похожа на ту женщину, которая ему нравится. Нет, важно не это. Важно то, что ему нужно чувствовать, что его любят не за позицию, за должность. Знаешь, как у каждого, грубо говоря, ты сам знаешь сюжеты всех фильмов, да? Миллионер, который думает, что его любят за деньги, и он ищет в себе безусловной любви. И на самом деле это типично для него, потому что он всегда, как бы, вот это вот его все время «мы мужики», вот это, по-моему, это мужики, это из этой же, да? Вот. Ну, плюс я думаю, что у него большое количество, не очень хочу в это вдаваться, но мне кажется, что у человека большое количество травм детских и юношеских. И вот эта вот безусловная любовь, которую она ему дарит наравне с второй женщиной рядом с ней, Натальей Эйсмонт, вот это, собственно, и было залогом ее восхождения. И это, в общем, продолжает работать. Знаешь, это такая еще любопытно, если говорить о драматургии, да, то это такая молодая и опытная, да, две таких рядом. То есть и ему и тот цен, и тот. Я с тобой абсолютно согласен. Обычно действительно разводится на два человека. Да, согласен. И вот она выполняет вторая функция ее, это как сказать, связник с народом. Да. Потому что Лукашенко, мы же видим... Он же как бы связник. Конечно, послушай, еще раз. Конечно, это все симулятор. Но ведь Лукашенко с людьми-то уже давно не общается. Последний раз, когда он с людьми общался, просто с людьми, это был 20-й год, когда он встретился с ребятами протестными по поводу аккумуляторного завода. Да, все. Да. После этого он всю свою избирательную кампанию он вел с кем? Со своими собственными чиновниками. Да, абсолютно. Не предавайте. Да, это, собственно, и был такой кульминационный момент, абсолютно. Все, и закончилось. Да. Тогда было видно, что его харизма все еще работает. Работает, да. Они же там селфи с ним делали потом. Ты понимаешь? Да, вот это удивительно было. То есть, с одной стороны, посылали его нахер, тут же, он туда бросается, что для меня удивило, да? То есть, как бы... Ну, слушай, он же до конца был уверен, что это работает. Он же попытался повторить этот же трюк и после выборов. А потом перестал. А потом все, именно. И после этого... Атаман стал слаб. Моджо пропала, понимаешь? Да. Харизма уходит. Она, к сожалению, чтобы мы не говорили, но эта штука с возрастом теряется. Да.
И теперь, значит, вот нужен посредник, который бы с этим народом общался, и поэтому, когда ему нужно, знаешь, там, как выглядит это, еще раз, я говорю, это абсолютно феодальные вещи. Сидит монарх и говорит, ну, скажи мне, Качанова, что там народец наш, как он себя там чувствует? Это реально по такому сценарию проходит совещание с ней, да? И она говорит, ну вот, я же там провела прямые линии, там, и мне народ там пожаловался на то, на сё, там, еще что-то и так далее. Вот, сейчас, кстати, важность Качанова уменьшается благодаря этим тиктокерским петициям, вот, и они очень злятся от этого, потому что это неконтролируемый канал. Слушай, а на самом деле ведь Качанова должна раздражать все эти элиты, да? Или нет? Слушай, Она же не является своей для всех. э, Ну уж для силовиков, так, наверное, точно. Нет, я думаю, что она для старого чиновничества, которое на самом деле уже закончилось. Если строго говорить, то я ведь наблюдал период, когда еще при мне, я не знаю, как можно ли так при мне говорить. Почему Да, нет? ну, грубо говоря, на моих глазах На я твоих видел, глазах. я видел, как случилось то, что произошло во всех постсоветских республиках, когда власть вернулась к партийным элитам. Вспомни, это было везде. везде, Эльчебей, Да, Алиев. причем даже в Везде, странах везде, Балтии везде, местами, абсолютно, везде. Ландсберг, Польша, конечно, да. абсолютно. Понятно, что это был период не постоянный, и там он потребовался для того, чтобы, например, те же коммунисты превратились в нормальных социал-демократов. Ну, в да, различных абсолютно. странах. Ну, вот, по-моему, Квасневский, да, самая такая Да, образцовая абсолютно. история. Вот, ну, то есть, и этот период он всегда происходил, и я просто видел, я просто помню, как встретил, извините за выражение, в мужском туалете Михаила Владимировича Мясниковича в администрации президента, и понял, что, значит, как бы романтический период работы в администрации закончился, и первое, как я понял, что, значит, теперь все будет, что называется, по-другому, да, это когда мне на рабочее место принесли вот толщиной в дюйм, значит, книжечку должностных инструкций. Я не знаю никого, кто бы ее читал, но она была вот такой толщины, понимаешь? Это кто был автор? Это при Мясниковиче сделали. Он считал, что вот если это не написано, то, значит, как бы обязанностей и нет. И типа это с его точки зрения повышало эффективность. Я закинул рыбу. Так. Сначала сырую, а теперь копченую. И, собственно говоря, мы подходим к такому... Вот сейчас Кстати говоря, Мясникович, его эпоха же ведь она вот как приход его показал вот эту победу приходов-то в жизни. победу старой коммунистической элиты над вот этими романтиками, которые были значит, первой волны, и ровно так же его уход ознаменовал приход вот этой вот уже Смотри, третьей. это вот как было, вот Мясникович, у меня ощущение было, вот как я добавил рыбу финально, да, вот так добавили Мясниковича, как бетон, цемент, да. Нет, знаешь, смотри, вот я на самом деле, как ни странно, да, я очень высоко ценю роль Мясниковича во время его работы с Лукашенко. Это человек, который выполнял очень важную народохозяйственную задачу. А именно, он олицетворял, не только он один, но как бы его аппарат, функцию защиты от дурака. То бишь Лукашенко, ты же понимаешь... Это связано с его опытом партийным? Что угодно. Слушай, человек начинал госпланом БССР руководить. Это человек, обладающий на тот момент непререкаемым авторитетом у всей номенклатуры. Просто, это... Чиновник номер один был независимо, где он находился. Абсолютно. И он выстроил систему, как абсолютно идиотские идеи Лукашенко, которые, знаешь, у него же рождаются абсолютно спонтанно, во время совещания пускается в какой-то полет мысли и начинается. А потом... Спорит с докладом. А потом это все превращается в протокол поручений, которые нужно исполнять. И вот секунды, и вот это важный момент. Что придумал Мясникович? Указы, распоряжения, потом декреты, они подписываются Лукашенко. Да. Протокол поручений нет. Это кто? Кому? Протокол поручений по итогам совещания. Любого, выездного, а кто? Кому происходящего. Это его работа была. И дальше он контролировал. И это позволяло, что называется, иногда, реже выкинуть какую-нибудь глупость, чаще переформулировать ее по-нормальному, очевидно, а иногда еще и вставить момент, который был нужен.
Я думаю, что это могло быть не очень бескорыстно, но не важно. В любом И случае... тут мы возвращаемся к слову элита. Вот получается, что эту властную элиту на тот момент возглавлял Мясник. Ну, аппарат, да, абсолютно. Аппарат. Да. И вот, знаешь, я тебе скажу, даже еще такой есть интересный момент, чтобы просто было понятно, насколько при Лукашенко функция защиты от дурака важна, потому что он сам свой же главный враг. Был очень хороший такой показательный пример, когда специально, я не знаю, мне кажется, это было сделано абсолютно специально. Лукашенко, если ты помнишь, он поехал на Борисов Дреб, всех снять. Конечно, там, да, конечно. Значит, что Да, тут, как чистка. это, обнаружил бесхозяйственность. Там, и... Чистка потом во всей этой деревообрабатывающей Да. промышленности. И тогда же он придумал идею, давайте мы сделаем так, чтобы пока модернизация деревообрабатывающего производства происходит, люди не могли увольняться. Увольняться, да, помню прекрасно. Он каждую неделю посещал разные деревообрабатывающие предприятия. На следующее же посещение был готов декрет. Любой, кто знает, как готовится документ, понимает, что за неделя – это невозможный срок. Невозможно, конечно. Потому что там должно быть хотя бы первичный этап согласования с заинтересованной ведомством. безусловно. Ты собираешь протокол согласования, ты потом еще, может быть, по второму кругу наконец получаешь приемлемый документ. Все, тогда он только готов. То есть это месяц, в лучшем случае 2 недели – это самый минимальный срок. Что означает неделя? Это означает, что они дословно записали то, что он хотел, без малейших поправок. Это был один из немногих декретов, который не был применен никогда, потому что не мог быть применен. И мы пришли вот к нынешней фазе, вдруг элитой стали силовики. То есть не просто функционалом, как, помнишь, были при всяких там Кулешов там и прочее, всякое, абы что. А вот этой прям уже там какие-то со своими декларациями, с какими-то у нас обучением, как смысл жизни, в чем. А сейчас это вообще какой-то, если был менеджмент неважный, так сейчас это вообще какой-то Знаешь, капец. я на самом деле очень сильно воздерживаюсь бы называть силовиков элитами, да, все же. Потому что это все-таки люди, привыкшие исполнять. Всесилие силовиков, оно, конечно, объяснимо чем. То есть это очень простая штука. Дядя Саша, мы тебя спасли в 20-м, Да. поэтому ты нам теперь должен. И это значит, мы можем делать все, что угодно. И я абсолютно убежден, что следующим шагом в системе, где уничтожена обратная связь, где механизм доноса является механизмом обратной связи, как было при Сталине, это же точно так же работает, где чекисты обладают всевластием, в смысле из серии «Вы расскажите нам сами, за что мы вас взяли». Серега. Несложно догадаться, что вот эта вот картинка, как хорошо, что айтишников расстреляли, она скоро превратится... Смотри, в России ФСБ – это новое дворянство. Несомненно. Вот. А у нас? Еще раз. Там дворянство, которое с самого начала не теряло связи с еще тайной полицией. Это традиция тайной полиции, которая идет очень издалека. И у нее есть своя идеология, что бы там ни говорили. Она вечная, понимаешь? Безусловно. То есть превращение государства – это абсолютная ценность. Похер, кто его возглавляет. Там, и потом же советское КГБ точно так же. Абсолютно одно и то же, да. Это пыточное ведомство, суть которого заключается в том, что мы будем нужны всегда, независимо от любой власти. Да. Но, подожди, посмотри, они были в прислужении, да, то есть они были дворянством. Но теперь они стали, собственно, владеть государством. И монарха ставят своего. Я думаю, что на самом деле они Путину служат? Они считали, что... Слушай, есть очень хороший момент, когда Путин, будучи избранным, буквально через несколько месяцев созвал свой ФСБ, с которого же он ушел. И как он начал свою речь? Спецоперацию по внедрению, агента по высшую власть можно считать завершенной. Я думаю, что это именно так. То есть это была не шутка. Там шире, на самом деле, круг этих идиотов. Мы же видим их интервью, да, мы же читали этот и чекистский трюк, который удержал Россию. Мы читали Нарышкина, эти безумные глупости. То есть там люди, живущие в традициях псевдофилософии Дугина, там, Ильина и там всего вот этого. Абсолютно. Белорусские силовики кем являются, если те дворянства? Вот я сейчас хотел тебе про это сказать. Однажды мне показали учебник для КГБ, Высшей школы истории белорусских спецслужб. Она идет от ВКЛ.
просто. Нет, там это та же идея сказать, да. что мы длиннее любого государства. Да, неважно, понятно. там. Это понятно. И в этом смысле, кстати говоря, когда они занимаются защитой конституционного строя, я как бы не очень понимаю, как они себе это интерпретируют. Потому что, строго говоря, Лукашенко же этот конституционный строй уже давным-давно нарушил. Ну, потому что в нем прописана не смена власти, а он, собственно, сказать, пытается этот механизм сломать окончательно. Вот. И еще проблема заключается в том, что наши силовики, они слишком сильно ориентированы на Россию. Они почти все же друзья, сотрудники, учились вместе, они крутятся в этом. Лукашенко четко понимал, кто его электорат с самого начала. И четко понимал, кто не его электорат. Да. Он хорошо знал, например, что творческая интеллигенция, ту, которую ты называешь элитой в плане заслуг, и умений, вот, они точно были не его. Не его. И он потратил усилия для того, чтобы их завоевать. Мало кто помнит, но заместителем главы администрации Слука был, которого взяли из института танка педагогического, именно для того, чтобы он налаживал связи с творческой интеллигенцией. Но потом довольно быстро выяснилось, что постсоветская интеллигенция на самом деле тоже поняла очень быстро правила игры и пошла продаваться так же, как она продавалась в советское время. Абсолютно. Согласен. И, грубо говоря, тогда миссия Слуки закончилась, потому что он понял, что не нужно их завоевывать, их нужно просто купить. Да, и он стал абсолютно таким инородным телом внутри этой администрации. С молодежью та же история. То есть, как бы своими я не стану, но хотя бы их можно купить. Понимаешь? Ну да, и кого-то купил. Поэтому это не механизм вертикальной мобильности, нет. Это не механизм, с помощью которого это работает. Кстати говоря, в России с Комсомолом случилось же то же самое. Помнишь, эти идущие вместе? Где только Якименко... Да. И тоже, кстати, никто не вырос. Абсолютно, я про это и говорю. Смотри, если говорить по уровню доходности, белорусские элиты выглядят по сравнению с любой другой страной смешновато. Конечно. А какой в этом смысл вообще? Особенность белорусской вертикали власти заключается в том, что у нас нет коррупции. У нас нет коррупции. Нет, да, у нас коррупция — это принадлежность государства одного человека. У нас есть воровство по чину. Абсолютно. Когда ты совсем близок к семье, нет, это другой разговор. Там безумные совершенно это другой разговор. Да. И эта система оказалась работоспособной, потому что как сказать, вот это воровство по чину — это часть социального контракта. Соцпакета. Да, согласен. Да, соцпакет, да, скорее соцпакет. Да. Но дело в том, что границы, они нигде не прописаны. Ну, потому что их должен... Талант, именно, талант. Вот ты говоришь, как их отбирают? Вот так и отбирают. Это умение чувствовать границы. На самом деле это гениальное изобретение Луки. Абсолютно. Потому что он определяет для каждого персонально его границу. Да? Тебе можно столько, а этому можно столько. Все. Ну и вот они, грубо говоря, пытаются опытным путем, значит, И вот это и есть та самая элита. Абсолютно, да? Абсолютно. Именно так и работает, да. И когда вот это воровство не по чину происходит, тогда случается коррупционный скандал. Да, который просто Лука просто его формулирует и говорит, вот такой у нас будет скандал. Да. Это неизбежный этап того вот этого контрреволюционного общества, которое сложилось, в том смысле, что всевластие элит превращается в то, что ты просто, говоря грубо, сажаешь человека в долговую яму, и сумма вот такая, все. В 2009-2010 году работали в Руанде, изучали историю геноцида и прочее. И однажды нас наш поводырь привез в джунгли. И бросил. К счастью, да. К счастью, нет. Там очень быстро, там где маленькая территория, быстро выйдешь. И познакомил с двумя людьми. Значит, во время геноцида, когда хуту уничтожали тутси, семья, у чувака был бизнес. Он выращивал и жарил арахис. Очень вкусный. И в таких пакетиках, аккуратный такой, прям сейчас бы сказали эко, знаешь, такое. И его семью убили хуту. И возглавлял все это его сосед бывший. И убили все, остался он один, случайно совершенно. И прошли годы, тот отсидел в тюрьме, прочее, и нас знакомят, и оказывается, что когда тот вышел из тюрьмы, и у него тоже он с семьей сложно,
И этот взял его к себе в партнеры. Это история сумасшедшая, потому что они вместе жарят вкусные арахисовые орешки. Скажи, вот кто сейчас вот эта элита? И элита, которая вернется или которая вычленится опять? У меня Они могут как? У меня по поводу вот этой истории есть версия. Скорее всего, это просто классическая «врагов держи ближе всего». Ну, там немножко по-другому. Они даже как-то ведут себя, знаешь, они так между собой разговаривают спокойно, тихо всегда. И они вот прям, видно, что оба пережили ад. И причем и один, и второй. Причем один его создавал вроде, но он тоже пережил свой ад. Ну, это здоровая посттравматическая Это офигенно. реакция. Я прям... Ну, это, видишь, по-моему, только такие наивные нации, которые поняли, что их надурили, вдруг смогли вот так простить друг друга. Так я вот про наши элиты, которые... я же понимаю, что, значит, вот это которая нынешняя элита, потом та элита, которая вычленится в результате первых же демократических выборов, да, и та, которая вернется. Эти элиты могут существовать? Да, конечно. Да, конечно. Ну, во-первых, мы же должны понимать, что, как сказать, то, о ком мы рассказываем, узок круг страшно далеки не от народа. Абсолютно. Они едва могут набрать свой этот ВНС. Да, едва. абсолютно. Их очень мало. Это нужно очень четко понимать. Согласен. Они не заполняют собой все административные должности, это точно. Нет, 100%. Это 100%. То есть надо понимать, что есть набор, грубо говоря, политических должностей, ну, там, замминистра, условно, Да. которые, в общем, конечно, скорее всего, потеряют свои места, и просто в силу того, что далеко не все они там находятся. В силу даже, знаешь, избирательных демократического механизма уже ты теряешь. Вопрос просто в том, что далеко не все там выполняли функции настоящие, а часто были просто смотрящими за потоками или там еще что-нибудь, как это делают бывшие чекисты, оказавшиеся замминистрами и так далее. И так далее. Вот. Но ниже всего этого, я абсолютно точно знаю, что даже еще лет 5 назад, не даже не к 20-му, да раньше еще, там внутри, в действительности, едва ли не в каждом министерстве, едва ли не по каждому направлению, там была традиция работы, создания планов, ну тогда это было в стол. То есть они прекрасно понимали, что делать нужно, и при этом прекрасно понимали, что это никто не сделает. Понимаю. Грубо говоря, в ситуации, как только это понадобится, это моментально вынимать. Лукашенко постоянно говорит, почему мне до сих пор никто не объяснил, что предлагают там, значит, мы так до сих пор не дослушали начальника транспорта. Начальник транспорта устал уже, понимаешь, мне лично Максим Леонидович Ермолович жаловался, говорит, что все, говорит, с какого-то момента к Лукашенко невозможно попасть на прием, даже через официальный механизм. То есть не записаться. Ничего, все. Почему? Потому что эти две женщины, олицетворяющие собой абсолютную любовь, они решили, что папу нужно защищать от негативных новостей. Да. Единственный, кто ему помогает, это Шпиц, который выполняет свою функцию. Именно. Раньше это был Коля до своего переходного возраста. А теперь это Шпиц, да, абсолютно точно. Окей, смотри, назови 5 личностей белорусов, 5 белорусов, не политиков, про которых через годы скажут, что это была белорусская элита 20-х годов. Дмитрий Ильич Бабариков. Человек, который показал, что достиг всего, ну, в принципе, ты достиг всего. Абсолютно. Ты можешь, тем не менее, что называется, рискнуть и поставить, вот просто вот все это поставить на кон. Он не нуждался ни в каких политтехнологах, и он показал, на самом деле, способ, каким Лукашенко легко побеждается. Да. Сейчас будет бесплатная лекция короткая от единственного и лучшего специалиста по избирательным технологиям, ну, с положительным опытом, я имею в виду. Вот. Смысл в том, что если ты борешься против инкумбента, того, кто уже занимал, то твоя избирательная кампания – это избирательная кампания не про тебя, про него. Да. Ты говоришь о его трек-рекорде. Да. Как говорил Рейган, значит, что он говорил, ну, потом этот трюк повторяли все остальные. Скажите, вы за эти 4 года почувствовали себя лучше? Сравните, да? И очевидно, что ответ, который был везде, поверь мне, даже в силовых структурах, он был нет, надоело. Ну, невозможно просто. И второе, то, что нужно было сделать, это сказать, что я безопасная альтернатива. То есть я не фрик. Да, он все это сделал. Да. Он все это сделал.
Он все это Как сделал. только это и- появилось, Да, и стали рабочие говорить, что о, нормально. Где это вообще, как мне сказал один журналист, где это в России ты увидел, чтобы рабочий за банкира голосовал? абсолютно да? точно. Больше того, я тебе скажу, один бизнесмен, с которым я разговаривал, который говорит, я не понимал, про что Бабарик вообще говорит, ну, Да. потому что он там много и про Калиновского сказался. И он говорит, я с ним встретился, и я понял одну важную вещь. Он человек не злой. Да, И этого было достаточно. Это было достаточно. Василий Станиславович Матюшевский. Это тоже, в общем, банкир, но человек, который занимал в очень сложный период, посткризисный, 15-16 год, должность вице-премьера по макро. Да. Он пришел тогда вместе Это с Калавром. который пытался предлагать какую-то Да. рыночные модели Да, какие-то. да. Да, понял. Третий. Они спасли, на самом Да. деле, тогда эту ситуацию. Третий. Я думаю, что это Сергей Румос. Румус. Потому что он тоже в тяжелых условиях продемонстрировал качества, Да, я понимаю. которые... Помнишь, рыночная экономика Мясниковича? Да. Вы как раз и тоже рассматривался. в 2020 Человек, году, который один из немногих мог прямо на совещаниях, которые шли под камерами, не где-то, а прямо открыто спорить с Лукашенко. Да. Лукашенко говорит, что это за фигня такая? Подождите, погодите. Это... Верните, пожалуйста. Его даже в еще 2020 году рассматривали многие как некую переходную фигуру. Верните, пожалуйста, Да, этот слайд да. на экран. Да. Четвертый. Не Шрайбман? Нет? У себя, конечно, надо его Себя, назвать. да, это понятно. Нет, да мы себя мы давай оставим за Да, кадром. В бизнесе огромное количество людей, просто огромное количество людей. Я тебе скажу, что едва ли не каждый руководитель того, что Паша Данейко называет Большим. компаниями скрытыми чемпионами, Мгм. которые выросли вопреки, а не благодаря, Да, согласен. когда, знаешь, там, может быть, помочь чем-то, не надо, у нас все нормально работает, да? Хорошо, давай-ка мы с тобой накроем на стол, да засядем уже, поедим, потому что все готово. Маленький город. Что такое маленький город? Маленький город — это по белорусским меркам меньше 100 тысяч населения. А в мире маленький город — это бывает даже где 1000 человек живет. Я знаю один город, в котором население 6 тысяч человек. И вы все его прекрасно знаете по его... Не потому, как он называется, а потому, что в нем производится. Город, в котором живет 6 тысяч человек, а производится там Лего. Лего, понимаете? Это то, от чего сходят с ума наши дети. То, что приносишь в подарок, и человек испытывает оргазм. Это то, без чего уже нельзя представить нашу жизнь. Так вот, мы поговорим о маленьких городах, как в них жить, как в них выживать, и как они могут превратиться в оазисы потрясающей экономики и невероятного уровня жизни. Хочу представить моего гостя, которого тоже лишний раз представлять не надо, потому что все его прекрасно знают. Это Максим Жбанков.
Вы какие супы предпочитаете вообще в жизни? Я соленку обожаю, на самом деле. Макс, ты что любишь больше? Меня она тоже устраивает, особенно, тут я солидарен с Сергеем, особенно в первой половине дня после хорошего вечера. Вот, да. Именно это я имел в виду. Вечер сразу оговорили мы, да? Что у нас был вечер хороший. Ну, понятное дело. Когда мы вообще говорим о элитах, для меня важно в первую очередь, скажем так, степень значимости присутствия конкретного персонажа или конкретной, не знаю, какой-то творческой, какой-то политической, какой угодно группировки в общем ландшафте, в первую очередь культурном, потому что я в основном занимаюсь этим. И в данном случае я говорю не о назначенцах, я говорю не о зачисленных в элиты, я говорю не о тех, кому позволили или там указали стать элитой, да? Да. Я говорю о реальных дизайнерах культуры, в первую очередь, о реальных дизайнерах коллективной души, если хочешь. И вот с этой точки зрения, мне кажется, что дележ на, условно говоря, провластные элиты и альтернативные элиты не работает. Потому что, на мой взгляд, это как две стороны одной монеты, да? И продержавная элита, и альтернативная, как ты говоришь, настоящая элита – это продукты одного и того же аномального культурного порядка. Хорошо, давай так. Сергей назвал 5 человек, которых он бы отнес к элите, не политической элите. Назови ты 5 человек. Это для меня Владимир Москвич, безусловно. Безусловно, это Валентин Акудович. С учетом общего культурного вклада это Левон Вольский. Если говорить о литераторах, все-таки Бахаревич. Я бы думал бы тогда скорее о Андрее Кузьменко. О человеке, который, на мой взгляд, снял эпохальный, этапный, такой знаковый фильм «Оккупация мистерии». Окей. Тримай. А ти ж раніше не курив. Они все неправильные. Они все ушиблены вот этим раскладом авторитарным, они все ушиблены вот этим либо синдромом борьбы, либо синдромом каких-то конформистских движений, да. То есть это элиты, которым, скажем так, немного странно быть элитами. Макс, смотри, теперь мы берем Для пятерку. этого в политологии есть термин контрэлиты. Да, Те, которыми станут, если что-то, как сказать, власть Я вот поменяется. представьте себе сейчас, вот мы сейчас договорились, Сергея вошло в комнату эти 5 человек, Сергея, в пустую комнату, которых он называл, и твои 5 человек. Это, по-моему, вообще какое-то что-то с чем-то. Так вот я об этом и Это говорю. люди, которые, в принципе, им ни о чем... А я не уверен, кстати, в этом. А? Я абсолютно не уверен в этом. Не уверен? да? Я не уверен. Ты думаешь, что они смогут разговаривать? Нет, тут фишка, наверное, в том, что есть ли им вообще смысл о чем-то друг с другом разговаривать. Ну, Мне трудно подожди, себе как- представить как- диалог господина Мясниковича и Сергея Пуста, к примеру. Условно говоря, я очень сильно сомневаюсь, что они друг другу нужны, что они друг другу важны, что они вообще что-то значат в общем раскладе. Да? Смысл разделения элит, в том числе, заключается в том, чтобы силовики не занимались культурой, а деятели культуры не занимались политическими вопросами. То есть все-таки вот эта дифференциация сфер влияния – это одно из проявлений эффективности элиты. И то, что в нашей ситуации эти границы постоянно размываются, это не идет на пользу ни обществу, Сергей, ты ни согласен с нации. этим? Ну, опять же, я же говорю, все противоречие возникает из того, что мы изначально говорили о том, что есть два понимания термина элиты. Вообще политология – это просто те, кто к власти имеет отношение. Те, кто к ней не имеет отношения, могут называться контрэлитами, это совершенно другой Ну, феномен. это как Это культура то- и контркультура? Это то, да, Нет, да, да, нет, да, нет, то, о чем нет, говорит, нет, говорит нет, Макс, нет. это люди, которые, кстати, их жизненный путь связан именно с тем, что они находились по другую сторону баррикад. А вы заметили, что мы не назвали ни одной женщины? Потому что Конституция не под женщину. Нет, ну при чем тут Конституция на самом деле? Тут это как... Классиков цитируют? Как в свое время пел Рэй Чарльз, «It's a man's world», да? То есть это пацанский мир, это мужской, скажем так, мачо-центричный мир, архаичный на самом деле по своей сути. И то, что мы не называем женщиной, это одно из проявлений вот этого как бы подхода. Мне тоже не нравится. Я тебе могу сейчас назвать 5 женщин, хочешь? Давай. Светлана Бень. Раз. Кто? Светлана Бень. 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 Да? То нельзя рассказать самое смешное. Вальжина Морт. Да. 2. Ольга Гапеева. 3. А то есть Нобелевского лауреата ты не хочешь? Ну, нет.
Нобелевский лауреат, это спасибо Нобелевскому лауреату за то, что он Нобелевский лауреат, я бы так сказал, да? Это фактор значимости публичной, это не фактор способности менять и влиять на положение дел. Поэтому нет. Скорее кто-нибудь из молодых режиссеров, например, Юлия Шатун, я бы сказал бы, вот, да? Возможно, Дарья Жук, да? Что, парень у тебя есть? Я не хочу никаких strong connections. Чего? Чучело. Что я могу точно так же называть Светлану Тихановскую из политической сферы. Элиты – это не только политики, это не только политика, и более того, большинство тех, кого считаются по неразумению политиками в Беларуси, сейчас не являются реальными элитами, потому что они ничего, собственно, не решают. Поэтому здесь действительно, тут я соглашусь с Сергеем, надо уточнять понятия, нужно говорить, о чем собственно, речь. И здесь мы это очень четко разводим. Функционал, фантомный функционал и те, кто реально влияет на положение дел. Разве такого нет в любой другой неаномальной стране? Абсолютно. У меня ощущение, что... Извини, пожалуйста. В любой другой нормальной стране существуют механизмы ротации элит, существуют механизмы отбора более-менее прозрачные, более-менее четкие и ясные. Трамп элита или нет? Просто вопрос. Причем тут Трамп? Я говорю Нет, не про это Трампа. хороший Ты вопрос. можешь говорить про Трампа. Я говорю не про Трампа. Я говорю про наших белорусских как бы элитариев и реальных элит. Понимаешь, И там вполне, извини, пожалуйста, был конкретный смысл, есть конкретное значение. Сергей вот вспоминал про свою боевую юность, я тоже вспомню про свою, да, если можно. Да. В начале 90-х мы в Белсофрофе затеяли серию кинопоказов, которые нам назвали «Элитарное кино». Элитарное кино, да. Элитарное кино. И в данном случае для нас это был вполне определенный знак качества. Мы фактически готовили новую оптику, да? Мы пытались нагло формировать какие-то новые приоритеты и ценности. Это был тест на способность тех, кто считает себя интеллигентными, интеллектуалами, anyway, прокачаться и стать значимыми, да? То есть это была проверка на дорогах, если хочешь. И вот там вполне четко и ясно это все было. Это работало без всякого прямого политического акцента. В результате мы нечаянно подготовили несколько поколений белорусских интеллектуалов. Мы видим вот трансформацию политического режима, и вместе с ним происходит трансформация культурного функционала. То есть возникает система сервисной или сервильной, как иначе говорят в культуре. Да? В чем ее особенность? Она абсолютно вторична, она абсолютно не самостоятельна, она не способна к креативному прорыву, она не способна рисковать и быть открытой и гибкой, она изначально вызывающая ретроспективно и архаично. И с этой точки зрения это будет дальнейшее, на мой взгляд, скатывание культуры в формат шумовых спецэффектов по поводу очередного променада Елбасы. В этом смысле процесс все время не прерывался, он все время был одним и тем же, да? Как авторитаризм превращается в тоталитаризм, исключение публичного поля. То есть он все становится государственным, да? Как искусство сталинизма – это любовь на ВДНХ, да? Это не интимное. Абсолютно. Мы видим, как, например, в музыке агентство и Анны Сергеевны Лукашенко, которая теперь, если ты не поешь ее песни, то ты не выиграешь никаких премий. Да. Ее сестра является, значит, директоркой этого агентства, которое продвигает. То есть они выстроили для себя идеальную схему, и песни, которые там рождаются, это вот «Ах, Александр, Александр, и не обижайте настоящего мужчину». Да? То есть больше им ничего не нужно. Светлана Алексеевич превращается медленно в немецкого писателя с белорусскими корнями. Николай Халезин превращается в британского режиссера с белорусскими корнями. Это уже было в нашей истории. И что? Уже было. Ничего, это перестает быть белорусским. Слушай, это, прости меня, это очень упрощенное и, конечно, карикатурное понимание белорусскости. Как говорил Адам Глобус, когда ты не пишешь по-белорусски, ты не белорусский письменник. Ну, абсолютно чушь, по-моему. То есть нельзя измерять простыми как бы, знаками, геолокации, я не знаю, основным языком вещания и так далее, реальный вес и значимость культурных явлений. Линарий Костровицкий мог быть белорусским поэтом, но он стал Гийомом Аполлинером. То есть как бы французским поэтом.
То есть я не говорю сейчас о том, что мы там теряем это и паника. Нет. Разговор о том, что Лука вытесняет эту элиту. Этой элиты просто не становится вообще. Вообще не становится. Не согласен, потому что речь идет скорее, как я говорю, то ли в шутку, то ли всерьез, не о миграции, а о экспансии. То есть мы становимся персонажами, которые существуют на максимально широком культурном поле. И при этом, кто измерит в процентах угасающую белорусскость Николая Халезина? Я сомневаюсь, что это вообще стоит делать. Просто белорусскость наша, она приобретает новые измерения, новые глубинные форматы. Да, происходит эволюция элит. Да, происходит эволюция креативных элит за пределами страны. Да, это совершенно нормально. И да, для догматических вот таких лобовых национал-романтиков это может быть некомфортным, это может выглядеть как, не знаю, какая-то измена идеалам там, и прочее, прочее. Но, на мой взгляд, это совершенно естественный и органический проект. Другого просто у нас не будет. А как только мы начинаем говорить об элитах, не связанных с властью, мы тут же попадаем в критерий, как, знаешь, как Жванецкий рассказывал, да, анекдот про сколько писателей в Британии. Да, у нас 4 или 5, если того считать, но это лучше не считать. Вот, и тут же поясняется, что критерии у всех разные. Я по-прежнему продолжаю говорить о той сфере, в которой я понимаю, а именно элита – это то, что имеет отношение к власти. Уничтожив вообще сферу, то, что называется гражданское общество, то бишь любой инициативы, которая не то, что даже не по указанию создана, но даже которая не согласованная. Да? Заметь, как это случилось со всеми доносчиками там и прочим. Да. То есть вот как бы если это... Я думаю, что и часть согласованных пойдут под замес. Несомненно, конечно. Потому что и в этом их... послушай, вот так, к сожалению, и работает в авторитарных обществах. Вот ровно так же, как у чиновничества, ты должен определить границы, где твой соцпакет, а где воровство. Вот так же они должны, бежав впереди паровоза, пытаться нащупывать, поэтому их много, поэтому бегут в разных направлениях, да. Значит, должны нащупывать, как бы, что, как им кажется, станет новой какой-то моделью поведения. Белорусская айтишка и ее лидеры – это больше не белорусская элита, которая уехала? Что считать белорусской элитой? Опять-таки, вот Сергей предложил что? Я не знаю, что. Я так спрашиваю вас, что это? А я говорю, что, на мой взгляд, вот этого все-таки недостаточно, что это, опять-таки, достаточно простые и, наверное, именно поэтому и ущербные дефиниции. Да? То есть, что считать белорусским IT? Те, кто живет в Беларуси, те, кто разговаривает по-белорусски, те, кто зарегистрирован, не знаю, как юридическое лицо в Беларуси, белорусы в эмиграции, белорусы в Литве, белорусские IT в Подожди, Литве. IT как раз проще разобраться, чем с писателем. Подожди, это белорусский проект или уже литовский проект? Понимаешь? Мы сами себя загоняем вот таким образом в очень непростую и, на мой взгляд, не очень удачную ситуацию. Смотри, это с писателями сложно, а с айтишкой просто перерегистрировались? Нет, слушайте, мне кажется, мы начинаем путать, элиту и богему, это настолько разные вещи, нет, ничего мы не путаем. Именно что путаем, еще это раз. совершенно разные вещи. Простое политологическое определение. Давай еще включим элит. контркультуру и окончательно запутаемся. Не надо включать, я еще раз говорю. Я говорю именно в том смысле, в котором, по крайней мере, существуют какие-то критерии, это элита или нет. Да, политическая, она получается, что это как бы некое главное, которое определяет модель жизни. Ну, насчет главного сложно сказать. Так она определяет ведь правила. Ой, она не пишет гениальные книжки, она не создает эпохальные альбомы, она не снимает фантастическое красоты кино, она не получает орден Британской империи, понимаешь? Не политические элиты. Но политические элиты говорят, как жить этим людям. Ой. Даже не говорят, просто даже не говорит, а заставляет. Да? Кому? Тебя заставляет политическая элита? Я не живу в Беларуси, поэтому 13 лет, хотя... А когда ты не живешь в Беларуси, ты остаешься белорусским? Белорусский свободный театр называется, да, и за него и получили. Только потому, что называется? Ну нет, на белорусском языке играют еще? и так далее. А есть еще культурная привязка, есть еще определенная ментальность, есть определенный тип культурной загрузки. Все эти вещи... Да, мы с тобой говорим про сегмент. Это не учебник политологии, поэтому мы с тобой говорим про сегмент. А мне интересно, как вот, Сергей, с чем ты не согласен сейчас? Что это не сегмент, это как раз и есть реальный бэкграунд. Есть бэкграунд экономический, есть политический,
а есть культурные. И это вовсе не вторичные вещи, это вовсе не сегмент. Так хорошо, я не говорю, что это вторично. Я говорю, что это сегменты тех самых элит, да, то есть как бы, потому что каждый определяет свое. Там культурная элита предлагает там мыслить вот так-то, а правительство говорит, ну, мыслить вы так не будете, находясь здесь. Вы можете мыслить так там. И поэтому И вы хорошо. не белорусская элита, вы элита иммиграции там и так далее. Нет, это опять... Ну, так же получается. Это опять-таки вульгарное упрощение. Это совершенно неинтересно, действительно, я соглашусь с Сергеем, думать в таких категориях. Не может же никто сейчас работать спокойно, ставить спектакли и прочее, делать это внутри Беларуси. Почему? Потому что так решила политическая Ой, элита. но опять такое впечатление, что, прости, что ты слушаешь радио «Свободы» 24 часа в сутки. Да? Нет, вообще нет. Вот, тем более. Дело в том, что просто есть вещи, и в этом одна из особенностей современной нашей культурной ситуации. Есть не просто андерграунд, а есть, не знаю, upper underground, да, то есть это вообще глубинные культурные течения, вот это партизанское культурный креатив, о котором мы мало всего знаем, потому что он законспирирован, он анонимизирован, Ну, это определение он засекречен культуры. и так далее, вот. И в принципе, есть вот эти вещи, о которых мы просто не можем судить. Но это не значит, если мы их не видим, это не значит, что их нет. То есть на основании каких-то косвенных сигналов, которые поступают из той же страны, можно говорить о том, что вот эта культура, она меняется. Она Смотрите. приобретает как раз статус контркультуры. Да, я и понимаю. Закрытой, типа, раз. И второе. За пределы. Есть жизнь за пределами Беларуси. Есть белорусская культура за есть. пределами Беларуси. Правильно? Вот мы все в той или иной мере Но она же и являемся её была, частью. то есть она и есть. Она и была. И именно поэтому, с точки зрения как бы общего культурного процесса, ничего эпохального нового Но вот- не вот- происходит. вот- Мы были меньшинством, мы остаемся меньшинством. Да. Хорошо, Серега, идет дальше вот этот перелом, это переформатирование. Значит, да? я сразу хочу по поводу меньшинства возразить. Феномен 20-го года – это феномен большинства, Да. коалиции меньшинств, образовавших большинство. Да. Иначе Лукашенко не проиграл бы с и таким насколько его треском. хватило Неважно. этого Еще альянса? раз, Это не важно, да. еще Нет, раз. это как раз Давай важно. не будем мыслить вот в лукашенковских же категориях, всех должно быть единство. Вот если нас большинство, Нет, а большинство должно подразумевать, что оно Нет, какое-то я- там, я- значит, я- есть символ веры. Я Вы этого прям, не пожалуйста. говорил, Сергей. А еще раз, Я этого не 20-й говорил. год – это феномен как раз-таки коалиционного большинства, Да, согласен. которое на самом деле сработало в том числе благодаря качествам Тихановской, которая, ну там не будем сейчас сдаваться в детали, она сказала, я там временный буду президентом и так далее, да, я вам не конкурентка и так далее, и прочее, прочее. И что? То, что мы видим сейчас, это снова распадение этого большинства под видом, под лозунгом того, что это движение вперед. Нет, это движение назад. Ну, давайте все-таки учитывать, что вот этот как бы эффект большинства, о котором говорит Сергей, это все-таки была ситуативная мобилизация в очень конкретном, очень ограниченный период. И то, что действительно Подожди, происходит но оно сейчас, же произошло. распад, оно произошло, это как волна. Это как, не знаю, как футбол или рок-концерт. Да. Волна проходит экстаза, волна коллективного Подожди, энтузиазма но проходит и она уходит. могла победить эту волну. Да. Абза Не просто знаю, могла, не потому что знаю, это не знаю. просто не хватает там тех или иных Ну, компонентов, да? которые- Вот тут Скажу можно тебе, спорить 50 отдельно. человек с мегафонами, которые сидели в этот момент в тюрьме, и другая раскладка вообще. А может даже и не 50, Ну, а это 5. это опять уже наши версии. Это нашего наши опыта. версии, да. Но оно А могло если бы быть еще на так. крышах снайперов поместить, Нет, было еще бы раз, вообще зашибись. Ну, большинство это был абсолютный социологический факт. Да, это Оно факт. не выдумка. Да, и она выиграла выборы. Выборы с треском выиграла. Да. Так же примерно с треском, как Лукашенко выиграл первые свои окей, выборы. когда я говорю про меньшинство, я имею в виду не проценты электората. Если мы еще как бы об этом говорим. Так вот, до Совсем сих, не так об вот этом. до сих пор, пока Сергей, мы вот будем щас- себя вот щас- называть да. меньшинством, мы будем Сергей, вот меньшинством. давай я сейчас закончу мысль. Хорошо? Когда я говорю о меньшинстве, я имею в виду креативные элиты, которые никогда большинством не бывают, именно поэтому они являются креативными элитами. Всего-навсего. Да, но креативная элита же это разговор о разных сферах. Это же не только Ну, культура. конечно, но мы опять возвращаемся на те Ну, же давайте на мы те же сведемся к круги. креативным элитам или каким-то еще. А другие не креативные. Вот Нет, мы давай- себя назначим креативными, а все остальные не креативные. Почему? В правительстве и в экономике креативная элита. Вот я буду свои. сидеть и называть, кто креативный, кто нет. Ну давайте. А нет, мы это не назовем. Мы не назовем. Просто, наверное, Ну, они не будут пользуйтесь этим определять. термином тогда. Скажи мне, когда... Хорошо, если дальше это идет по этой самой... Да, и этот, ясно, протест отступил, у нас
И слово протест я тоже не люблю. Да, и протест я тоже не Мгм. люблю. Культура не тоже ни к использую. чему, Но по факту, что произойдет дальше? Это очень подвижная ситуация неопределенности. Я даже немножко приложил руку к тому, чтобы заставить их, когда высказал свое предположение, что Лукашенко на следующих выборах не будет выдвигаться. И ты видел, как много недель Да. они выдали версии во все стороны. Это Во было, все. это Просто было так странно. вообще, Просто во на все самом деле. стороны. И да, иду, я да, не иду, и да, там то, все. Он ведь в 2020 году остался не только, и это надо признать, благодаря штыкам, не только. Конечно, не только. Это был новый консенсус со своим собственным чиновничеством. Он даже признавался о том, что он его достигал большим трудом. Да, чиновниками силовиками. Когда он рассказывал о том, что я часами разговаривал даже с сотрудниками своей собственной администрации, и объяснял, что выходите из-под плинтуса, хватит ждать, начинайте работать, мы победили. Это ровно об этом. Да. Это был разговор о каком-то новом контракте. Я уверен абсолютно, что ключевой частью этого контракта было обещание, что это мой последний срок. Я абсолютно в этом убежден. Он и Путину это пообещал. Несомненно. Ну, Путину, знаешь, как Ну, с да, Путиным там, как бы, что он с ним сделает? Ну, кроме как, тем более, что это последний союзник. И, вот. А тут как бы хозяин свое слово. И они, вот, грубо говоря, все оказались в очень такой сложной ситуации. Потому что ты понимаешь прекрасно, что никто же, в общем, в 2020 году не представлял себе, как далеко зайдет этот... не знаю, какое слово подобрать, потому что не хватает цензурных. Вот. И то, что они пытаются сейчас выстроить эту систему полностью окупленную, в которой народ не нуждается... То есть это что, елбасификация? Что это такое вообще? Какой термин к этому прилепить? Я вообще не Нет, ну я немножко даже не знаю. Мне кажется, все-таки тут какая-то есть аналогия с Ираном. Когда есть аятолла, который не правит, но определяет направление. учение. Учение. Ну, то, что вот ВНС будет определять, значит, концепцию национальной Ну, безопасности. собственно, правила игры. Да. Которыми должен уже следовать избранный президент. Кстати говоря, Лукашенко ведь даже один раз проговорился, он сказал, что мы, говорит, не решились, но надо было. Сделать так, что президент ВНС еще и выбирал. Да. Он, кстати, к этому готовился. Да, и это была бы совсем уже тогда полностью герметичная система. Но я еще раз говорю, что я подозреваю, что эта система, которую он хочет выстроить, она очень некомфортна для тех, кто внутри там находится. Это не то, под чем они подписывались. Ну, еще раз. И остается его проект, это проект, ну, как бы смерти, стазиса, понимаешь? Вот ничего не должно меняться. Будущее должно быть прошлым. Кстати, мне кажется, что сейчас мы успешно дискутируем вот на уровне вот этой кастрюльки с закрытой крышкой. То есть мы говорим сугубо о каких-то внутренних процессах, в каком-то изолированном пространстве, которое мы считаем для себя понятным и ясным. Я думаю, что в этой ситуации начисто отсутствует внешний контекст. Начисто отсутствует то, что происходит, опять-таки, за пределами страны. Поэтому все эти схемы, они, конечно, очень увлекательны, но, на мой взгляд, они изначально односторонние. Они изначально односторонние, потому что вопрос был задан о том, чего они хотят, я на этот вопрос отвечал. Как только вопрос бы стоял о ограниченных условиях, просто для меня я хочу понять, куда это все придет. Ну, то есть то, что хочет сделать Лукашенко, оно просто не работает. Оно никак не будет работать. Просто эта схема вообще не рабочая. Она не работает. Она просто не рабочая. Он хочет чудо, понимаешь? Вот он хочет чудо сейчас. Он хочет чудо в экономике, он хочет чудо в политике. Ну да, он эти чудеса давно там плодил, но все не... Нет тех людей, которые способны, или там кого-то, кто ему это чудо должен родить. Вообще говорить о понятии элита, наверное, становится бессмысленным, а нужно смотреть, как переконфигурируется вообще белорусское общество, вообще как оно... Знаешь, я вот как бы сказал, все же, я по-прежнему настаиваю на том, что как бы, критерий власти здесь важен, просто власть тоже ведь разная бывает. Она бывает и символическая, мы это знаем. Элита сейчас — это все те, кто ощущают свою ответственность за происходящее. Даже если ты ни за что не отвечаешь, ни в чем не виноват или что-то еще. И тогда ты под этим критерием начинаешь совершенно по-другому делать то, чем ты занимаешься в обычной жизни. Мне кажется, с точностью да наоборот. Я считаю, что нормальная, условно говоря, серьезная, полноценная, креативная жизнь заканчивается тогда, когда ты начинаешь считать себя элитой и берешь на себя право что-то Тогда это не что-то декларировать или диктовать. То, о чем мы говорим. Вот.
То есть на самом деле я согласен с тем, что с твоей идеей, что возможно в нашей ситуации нынешней, достаточно реальные, действующие, эффективные элиты в любых сферах невозможны, белорусские, это раз. Второе, не факт, что они вообще нужны при существующем раскладе. Просто эти новые элиты, они становятся возможными, когда оформляется новый социальный порядок, до которого нам еще расти и расти. Как ни странно, это очень банальные вещи. Это блины. С чем? Неважно с чем. Это были блины. Они могли быть просто блины, они могли быть с маслом, с мясом, с медом, с чем угодно. Но вот больше я никогда таких блинов, вот как у бабушки, просто ни разу. Где это И даже этот запах, понимаешь, Где это происходило? это Полтавская область Украины. Там умеют готовить. Ты знаешь, наверняка есть такой старый американский фильм «Клуб завтрак». Вот, а у нас был клуб утреннего кофе. В конце 80-х была такая у нас интеллектуальная тусовочка, которая собиралась каждый день в 8 утра на площади Победы, был магазин «Каравай». В этом магазине одна из многих была классных точек, где делали кофе. Да. И вот группа умников, таких вот книгачеев, видеоманов, обладателей мощных коллекций фильмов, тогда еще практически закрытых, любителей самоиздата и так далее, съезжалась со всех концов города в 8:15, чтобы выпить кофе на площади Победы. Да. И вот стоит вот эта кучка, сейчас вот у меня перед глазами эти молодые, талантливые, тогда еще все живые, сейчас уже нет, к сожалению, да. И вот возникает ситуация вот такого удивительной красоты кануна, да, когда вот пустяк, ритуал, ну что это чашка кофе, чего она значит? А это было удивительное чувство братства. И, как ни странно, какая сумасшедшая перспектива, надежда на лучшее, которого неоткуда было в то время взяться. Она реально была. Помните бар «Ясень» на площади Свободы? Стекляшка напротив консерватории, пивное. Это настолько странно. То есть сейчас там вроде как облагорожено, все красиво. А было просто стекляшка. И ты думаешь, господи, сколько там прошло вот этих элит через эту стекляшку. Было еще кафе «Пингвин». Безумие. Ну, я больше помню Джонни Бигут. Это да, другая история. То же самое, кстати. Да, ну только по времени чуть-чуть ближе сюда. И да. вот это, кстати, еще один очень важный момент. Элиты, кроме всего прочего, создаются еще, когда появляются места силы. Ну, конечно. И когда они... Ну, опять же, не элита даже, а общество, потому что общество во Франции это кофейни. Активные, которые читали газеты. активное общество в движении. пабы, Да, конечно. Ну, это и есть места силы. Спасибо, что вы были со мной сегодня. Надеюсь, вам понравилась солянка. Солянка прекрасная. Сейчас на протяжении уже многих лет за Нобелевскую премию в области экономики борются два автора, которые написали книгу «Почему одни страны богатые, а другие бедные». Эта книга имела сумасшедший успех. В начале этой книги приводится очень любопытный пример, когда один город, маленький городок, разделен границей, и одна часть его находится в Америке, а вторая в Мексике. И разница в этих половинках города в том, что уровень жизни этих частей города, он радикально, он безумно разный. А все дело в том, что часть элиты так решили, что в одном городе, в одной части этого города народ имеет отношение к распределению средств, полученных от экономики, а в другом нет. Все просто. Вот и мне кажется, что это очень важный момент в нашей жизни, да, и будет ли все-таки иметь население отношение к распределению средств и к определению своей модели жизни. Хорошо сказал Сергей в конце о том, что элита на сегодняшний день в Беларуси — это те, кто берет на себя ответственность. Вот я с этим полностью солидарен, потому что это на самом деле так. Сегодня элита — это те, кто берет на себя любую ответственность, даже маломальскую, за свою страну. Спасибо, что вы были сегодня с нами. Живите сегодня, думайте о будущем и берегите себя.